сгоряча. Утро рано, дымы санки, сердце мне разбиты. У Маришки со столом, да напилась я пьяною. Проводить меня пошел молодой полковник, а я поранила саду ножку от школы. Проводить меня пошел молодой полковник, а я поранила саду ножку от школы. Я скричала, ой-ой-ой, больно, так как больно, и укинулась на грудь, словно бы не больно. Ее нежные усы щекотали губы и шептали мне кусты. Ой, что там, девки, будет? Его нежные усы щекотали губы и шептали мне кусты. Ой, что за девки будет? Целовал ладошку, боль как будто бы прошла, стихла понемножку. И светилась я луна, да дремал шиповник. Ай-ны-ны-ны-ны-ны, целовал полковник. Ай-ны-ны-ны-ны-ны-ны, целовал полковник. Ах, какая ночь была, осень окаянная. У Мариши за столом, да, напилась я пьяная. Проводить меня пошел молодой полковник, а я бы девочкой была, если б не шиповник. А я бы девочкой была, если б не шиповник, а не полковник. Ах ты, сынок, смотри.
знаю, меня ты не любишь, а я тебя очень люблю. Я знаю, меня ты забудешь, а я позабыть не смогу. Казахский, понимаете, да? Ой, он уравер, где? Уравер. Достарым зарасында әрдайым әдем күп жүре беріңіз, жасыңызға жас қоса беріңіз, деніңіз сау болсын, жасыңыз ұзақ болсын, осындай әдемі жолдастарыңызда сіз біздеріңіз арта берсін. Мен сіздерге рахмет. Мен сіздерге. Сайымын, Афина туғанымыз, коллектив бар. Астарханларыңыз үйден бола берсін, күлгін жайнап жүре беріңіздер. Елім әрқашан той күлкіден ажыратпасын, бәрімізде той болсын үйімізде. Витания, мани души, мамы не мы, мамы на ней выходила на берег Катюша, на высокий берег на Кумой. Выходила на берег Катюша, на высокий. Выходила, песню заводила.